Здравствуйте. В Крыму продолжает свою работу проект «Открытая археология». Об этом и не только. Поговорим прямо сейчас. У нас в гостях Анастасия Стоялова, президент фонда «Наследие тысячелетий», и Игорь Храпунов, доктор наук, профессор кафедры истории древнего мира и средних веков КФУ имени Вернадского. Анастасия, Игорь Николаевич, здравствуйте. Здравствуйте. Анастасия, с вас, наверное, начнем. Проект «Открытая археология» — это научно-просветительский проект, и вот на его реализацию в прошлом году ваш фонд, которым вы руководите, «Наследие тысячелетий», выиграл президентский грант. Почему так получилось, что эти деньги теперь оказались и в вашем распоряжении в том числе? Что из себя представляет фонд «Наследие тысячелетий»? Почему вам доверили эти деньги? Ну, почему так получилось, не знаю. Скорее всего, это удача. В определенной степени это удача. Но мы написали проект под названием «Открытая археология», подали его на конкурс, первый конкурс 2017 года. И, в общем-то, наш проект получил поддержку. Что из себя представляет проект? Это проект, который направлен на популяризацию культурного наследия Крыма, а если точнее, то на популяризацию археологии как науки и археологических памятников, которые расположены в Крыму. Как известно, их здесь довольно много. Крым, в общем-то, может гордиться таким обилием памятников, но, к сожалению, уровень знаний нашего населения о своем прошлом пока что еще довольно низок. Поэтому вот мы с помощью этого проекта решили привлечь внимание к проблеме сохранения археологического наследия и популяризировать те знания, которые мы имеем. Проект имеет 4 основных направления. Первое направление — это сайт. Мы его сделали, он же работает, называется открытоархеология.рф кириллицей. Там есть информация о памятниках, которые имеются в Крыму, об экспедициях, которые здесь работают, об исследователях, которые изучали эти объекты, и всевозможная полезная, я надеюсь, информация для человека непросвещенного, то есть она направлена на непрофессиональных читателей, если можно так выразиться. Второй проект — это курс открытых лекций. То, что мы сейчас уже делаем, сегодня как раз будет 3-я лекция в рамках этого проекта, в рамках этого курса. Лекции проходят в Центральном музее Тавриды, они бесплатные. Туда приходят люди, которые хотят услышать о каких-то ключевых моментах крымской истории. Вот. И, собственно говоря, 15 лекций таких будет проведено в течение всего проекта. Сегодня будет 3-я. Еще одно важное направление — это Крымская молодежная полевая археологическая школа. В этом году будет 4-й сезон уже. 3 года мы работали в рамках других проектов над этой школой. В этом году эта школа состоится в рамках проекта «Открытая археология». Туда мы приглашаем молодых людей для того, чтобы они поучаствовали в раскопах непосредственно и посмотрели, что это такое, как добываются те экспонаты, которые присутствуют на выставках в музее. В общем, у них есть такая возможность. Поэтому сейчас идет сбор заявок. Если кто хочет, может подавать заявку на участие. Участие бесплатное. И еще одна вещь, которая в рамках проекта реализуется, это открытая горячая телефонная линия, которая направлена на сохранение объектов археологии. Если кто-то из вас увидел какие-то следы грабительских раскопок на памятниках или не на памятниках, можно по этой линии позвонить, и мы эту информацию зафиксируем, проверим и постараемся что-то сделать для того, чтобы дальше это не продолжалось. Вот, собственно, кратко все. Игорь Николаевич, вы практикующий исследователь, ученый, вы связаны с университетом всю свою карьеру профессиональную. Тем не менее, к фонду вы тоже имеете непосредственное отношение, вы председатель правления этого фонда. Что вас привело в фонд «Наследие тысячелетий»? И вот, наверное, вы-то все-таки можете, да, своего рода научную оценку дать результатам его работы. Вот на ваш взгляд, результаты работы такого рода объединений с точки зрения и популяризации науки, и ее развития, каковы? Ну, с популяризацией науки, с ее развитием, с научными исследованиями всегда есть проблемы разнообразные, но огромное количество этих проблем связано с отсутствием или с недостатком финансирования любых проектов. Поэтому еще в 1999 году, столкнувшись с тем, что никакие наши проекты не могут быть реализованы из-за отсутствия финансирования, мы организовали этот фонд. Фонд — это финансовая, вообще в основе своей организация, которая призвана собирать деньги из разных источников и использовать их для, на научные цели и на цели популяризации науки. В нашем случае это история,
в целом и археология в частности. Вот с тех пор мы стараемся этим заниматься, участвуем в разных проектах и потом используем эти деньги на исследования. Исследования эти археологические преимущественно. Мы финансируем некоторые экспедиции, которые благодаря поддержке фонда, собственно, и могут существовать. Это экспедиции не такие, как вот сейчас всем известные, наверное, и многократно уже освещенные в средствах массовой информации экспедиции, которые работают на трассе Таврида, например. Они финансируются благодаря тому, что эта трасса строится и финансируются раскопки тех объектов, которые оказываются в зоне строительства. А мы стараемся финансировать такие раскопки, которые, так сказать, проводятся исключительно с научными целями, а также и с охранными целями, потому что, к великому сожалению, памятники археологии грабятся и грабились уже довольно длительное время в Крыму. Мы вот, в частности, уже много лет исследуем такой могильник, как Опушки, расположенный неподалеку от Симферополя. Это замечательный памятник, на территории которого хоронили на протяжении 500 лет представители 5 археологических культур самых разных, там скифы, сарматы, германцы, предки средневековых алан. Он грабился совершенно беззастенчиво, там многие сотни погребальных сооружений уничтожены грабителями, но мы стараемся раскопать сохранившиеся его участки. В частности, например, это связано и с работой школы, вот, о которой говорила только что Анастасия. Эта школа будет в этом году проходить в 2 местах, а именно во время раскопок этого могильника Опушки, и, во-вторых, при раскопках Мангубского городища, расположенного на горе Мангуб. Кроме вот таких исследований археологических, фонд занимается изданием научной и научно-популярной литературы. Мы издали уже множество книг, как специальных археологических научных сборников. Вот Крым-Сарматскую эпоху, например, такой сборник мы издаем, там солидная международная редакционная коллегия, отбираются статьи, они рецензируются, но они такие исключительно научные, эти статьи. Мы вводим, как принято говорить, в научный оборот результаты наших исследований. Есть много книжек, которые мы издали, популярных, которые, как мы рассчитываем, помогут и помогают людям узнать что-то об истории Крыма. Эти книжки хорошо очень расходятся, их многие десятки тысяч уже их нет, они уже на руках у людей, и мы надеемся, что они помогают им. Анастасия, если бы не президентский грант, где бы вы взяли деньги на то, чтобы продолжать свою работу в 2018 году и вообще, вот, кроме такого рода, да, источников, как президентские гранты, какие они источники тех средств, которые вы используете для того, чтобы реализовывать свои инициативы общественные? На самом деле для некоммерческой организации любой гранты – это, по сути дела, основной источник существования под конкретные проекты. Кроме президентского гранта в России есть еще другие возможности получить. Например, конкретно к Крыму мы получали 2 года субсидию Министерства труда и социальной защиты Республики Крым, опять же, на проведение школы археологической. Поэтому при желании, наверное, можно найти возможность для финансирования своего проекта. Вот. Кроме того, мы зарабатываем как-то деньги сами, стараемся зарабатывать эти деньги. В российском законодательстве не запрещено некоммерческим организациям заниматься условно бизнесом, то есть при условии, что какая-то часть этих средств идет на выполнение уставных целей этой организации. И вот как-то пытаемся сами заработать какие-то денежки, чтобы потом эти деньги направить на какие-то наши проекты. Ну, вот, судя по словам Игоря Николаевича, вы успешно себя на этом рынке труда, да, и услуг позиционируете, что-то продаете, пользуетесь спросом у широких слоев населения. О каких деньгах речь? На самом деле успешность понятие относительное. То есть для нас, конечно, этих денег хватает, чтобы как-то продержаться с точки зрения административной, потому что все-таки работа фонда требует выплаты и зарплаты, аренды помещения, техники, то есть каких-то таких вещей, на которые нужны деньги. Вот на это нам удается зарабатывать и немножко еще сверху. Но это, конечно, не бизнес в прямом смысле слова, это не миллионы рублей в год, поэтому... То есть бизнес – это такая второстепенная сторона, это скорее такая необходимость, чтобы как-то существовать как фонду дальше. Потому что гранты – это вещь такая. Можно подать заявку, ее выиграть, а можно и не выиграть. Мы подавали 4 года подряд заявки на президентские гранты, выиграли только 2.
Поэтому это... А существовать надо, тем не менее, постоянно. Поэтому Но это требуется- общепринятая модель, Игорь Николаевич, когда объединения, участвующие в реализации такого рода научно-просветительских проектов, существуют за счет грантов, когда участие государства как такового или учреждений, допустим, государственных в реализации такого рода проектов минимально. Аналоги есть в Европе, в Азии, в Штатах? Ну, если говорить в общем плане, то есть. Так, собственно говоря, вся наука, ну, в Европе в меньшей степени, хотя и там в большой степени, но меньше, чем в Америке, в Соединенных Штатах. В Соединенных Штатах вся наука только на грантах существует. А в Европе, я не боюсь, так сказать, привести соотношение, ну, где-то примерно 50-50, 50 на 50. 50 государственного финансирования, точнее, 50 такого постоянного финансирования и 50 грантового. Тут все дело в распределении между, вот в чем мы отличаемся очень сильно от западных стран, это в том, что наши гранты, вот те, о которых мы говорили сегодня, они в основном все равно государственные. Это государственные деньги, только они распределяются разными способами. Вот через администрацию президента или, спасибо ему, Министерство труда и социальной защиты, как мы получали, или вы получали деньги на издание книжек из Роспечати. Но все это государственные деньги. К сожалению, частных фондов у нас они есть, но их совсем немного. А на Западе как раз все не то что наоборот, но частные фонды играют огромную роль в финансировании науки. Так что есть сходство, но есть и особенности. Спасибо большое, Игорь Николаевич, Анастасия, за то, что нашли возможность отвлечься от своей интересной трудоемкой работы, приехать в студию, рассказать о том, что действительно важно знать. Удачи в работе, в реализации всех начинаний. Спасибо. Спасибо Всего большое. Мы не прощаемся с вами, увидимся в следующих выпусках программы.